Шалені вибухи в Ростовській області. Відразу наших глядачів попрошу поставити лайк, прокоментувати, підписатися і поділитися. Звісно ж, нашим воєнним зведенням. Пане Романе, місцева влада тамтешня каже, що в Ростові це була підірвана підстанція. Але по детонації ну, це як 10 підстанцій. На мою скромну думку ну, на підстанціях є чому горіти, чому взриватися. Тобто в тому, що сам по собі підрив ліба контактний. непосредственно выполняемые наземными операциями, в течение наземных операций, либо это воздушный удар с помощью беспилотников. Но сама по себе подстанция – это определенное количество трансформаторов, это очень много масла трансформаторного, которое, если загорается, или там, то есть, либо при подрыве, либо при вытоке загорается, он дает довольно-таки серьезные Зарева, потому как раз на подстанции есть чему взрываться, и сама по себе подстанция, которая питает военные объекты, а их очень много в Ростовской области, мы уже видели эти удары по ростовским военным заводам, аэродромам. Сама подстанция является тоже военным объектом, если она питает непосредственно один из или часть военной тех, военных механизмов, потому Наявляється естественно, легальною воєнною ціллю і попадає в список санкційної політики малюка Буданова. Я би так це сказав, пан Романа. Також в ніч наш, 17 червня повідомляє терористи, повідомляють росіяни, що. А, мешканці Ліпецька чули вибухи, і було видно атаку безпілотників на Новолипецький металургійний комбінат і також а, дим і вибухи на тракторному заводі. Тракторний завод випускає Новоліпецький, випускає е, тягачі і е, системи. переброски техники, в основном С-300, С-400, то есть это в чистом виде военный объект. Ну, естественно, Новолипецкий медкомбинат, он один из основных поставщиков российской, российской армии металла, причем металла для дальнейшего производства, опять же, на тот же тракторный завод, то есть в том же Новолипецке. Потому вот эта вся эта технологическая цепочка производства металла, производства, в конце концов, механизмов для армии или брони для армии, она также попадает в санкционный список Малюка Буданова. Ну а дальше, исходя из возможностей, из этого санкционного списка проводится уничтожение вот или повреждение, по крайней мере, как сегодня ночью. Пане Романе, зараз ще згадаємо і про С-3004 і про Крим, тому що є висловлення речника військово-морських сил України Платенчука. Але хотів би проговорити по оперативній інформації щодо північного напрямку і Харківської області. Наші бійці кажуть, наступне, що є, цитую. Позитивна динаміка біля Липців напрямку Лук Лук'янці і Глибоке, і до речі, є вже скрін від Ріа Новості, Окупанти вони кричать, що Збройні Сили України стягують війська, от що вони кажуть. Київ стягує техніку к второму і третьому ешалону оборони на харківському направленні. Це може бути частиною підготовки ВСУ к контрнаступлінію. Ну, власне, на харківському напрямку є оця я кажу позитивна динаміка. І пане Романе Костятин Машовець, військовий експерт, каже: біля Вовчанська наступне: що ворог намагався знову ж таки про агрегатний завод, намагався рухатись біля річки паралельно річки Вовчанка по вулиці Металургі... Металіста, Не вдалося їх. Оточили на агрегатному, і єдиний шанс зараз спробувати їм деокупувати свої ворожі війська. Це по вулиці Шевченка рухатись, але кажуть, наші бійці безуспішно, і Машовець наголошує, що на агрегатному може знаходитися дві сотні окупантів. Агрегатний завод он, пусть не великий, То дійсно где-то може бути рота полтори, там може розполагатися. От до двох сотень, якщо там дві роти. россиян. То есть это может быть, тем более нашим огнем они были, могли быть выдавлены из близлежащей позиции, как раз и попытались укрыться на этом заводе. Я думаю, все-таки этот завод сотрут, то есть уже наши, наша авиация, наши ракетчики – наша артиллерия, его заровняют, похоронят россиян на этом заводе. Но они же хотели увидеть Волчанский умереть, была же великая задача у россиян. Ну вот примерно э, нашим войскам придется эту по э, последнюю, так сказать, мысль россиян воплотить в жизнь. А то, что движение идет по правому берегу Северского Донца, у нас сейчас положительная динамика. Вот здесь, если посмотреть на карту чуть больше ее сделать. Два участка россиян, где они вторглись в Харьковскую область, то есть это в районе Лепцов и в районе Волчанск. Это левый, правый берег Северского Донца. Так, так вот, по правому берегу намного проще россиян выбивать. Почему у нас там такая серьезная положительная динамика? Правый берег он сам по себе западный, то есть удобнее двигаться, там и удобнее двигаться потом вдоль Северского Донца до, до, до эм, в Севернее, то есть если выдавливать россиян дальше на российскую территорию. А левый берег чуть сложнее, это как раз район Волчанска, чуть сложнее, опять же, это не, не глобально, а потому я думаю степ by степ то есть купируем в районе Волчанска россиян, почему они там начали сейчас закапываться. Сначала отработаем по Липцам, то есть это ближе к Харькову, то есть выдавим их из-под Харькова хотя бы на 30-километровую дальность, чтобы артиллерия до Харьковских объездных дорог не доставала. Ну а дальше займемся уже Волчанском. Там масштабных наступательных действий у нас не получится, там недостаточное количество войск. А снимать, допустим, откуда-то с Восточного фронта уже нельзя, потому что мы просаживаемся по Восточному фронту, отступаем там по многим позициям сейчас давление россиян увеличивает, они туда подтягивают дополнительные части, особенно в район Волновахи, то есть это общее направление в сторону Угледара, потому для нас опаснее намного сейчас ситуация. По востоку мы можем потерять часть Донбасса, а то и весь Донбасс. Если сейчас просядем, особенно в районе Угледара-Курахова. То есть, я думаю, будет перераспределено перераспределены усилия наши, те небольшие, но они все-таки есть на эти два направления. Сейчас, кстати, как раз генералитет наш выполняет боевые задачи на линии боевого соприкосновения, на фронте, то есть от главкома, и все занимаются непосредственно на, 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 на участках, на этих участках, и идет, я вижу, уже идет перераспределение довольно-таки успешное, вот Степ бай степ Спочатку ліпці, потом Валчанська. Ну і я думаю, за Курахова у Углідар ніхто не забуть. Пане Романе, є підтвердження від 12-ї бригади спецпризначенців Азов разом з Боревієм. Вони просунулися, от бачимо, силеньким кольором на мапі. Зуміли вибити ворога. Що кажуть азовці? Вони зуміли просунутися на один кілометр в глибину і розширити. На 2 кілометри. Я не військовий звичайно, але це ну, дуже хороша позиція, коли ширина дозволяє отримувати вдвічі менше, ніж довжина заходу. Це ну, оптимальний варіант при э, видавленні. Це небольшое контрнаступлення. Це саме видавлювання, відновлення своїх позицій. Азовці молодці, азовці в районі лісництва э, чудеса показують. Це ну, серйозна э, штурмова. Группа, которая выполняет задачи, э, поставленные, если у них есть достаточное количество техники и боеприпасов. Э, то есть вот такие группы надо, конечно, выделять, туда поставлять максимально. Они, они будут выдавливать, продавливать, создавать э, российские позиции, создавать опасные участки уже на других направлениях для россиян. Россияне прекрасно это понимают. Э, там даже боятся выходить на позиции, там, где начинают работать азовцы. А сами за 10 лет из Азова сделали такую серьезную боюгу, в том числе и информационную, и уже часть, так сказать, имиджа Азова работает на Азов, на наши войска. До речі, і от Редіс командир Прокопенко з полону, який повернувся легендарний, записав відео буквально на днях вчора. якщо не помиляюсь, мовляв, що він подякував на англійській мові. Так хорошою якісною англійською мовою він це розповів. Що ми знаємо, що США нарешті дозволили азовцям 10 років не дозволяли купувати зброю і отримувати верніше отримувати від партнерів нашу зброю, тому що пропаганда Росії розказувала в світі, що це неонацисти, і в тому роді. А дело в том, что американское оружие, оно сейчас на данный момент лучшее на поле боя. Ну, то есть, почему Азов постоянно запрашивал именно его, так как максимально как раз американским оружием. Вот, кстати, те же положительные динамика, это как раз спасибо американцам. То есть, во-первых, то, что разрешили Одному из наших самых патриотических подразделений и боевых подразделений используют свое вооружение, и тут же зовцы показали результат. Потому здесь так сказать, для, для двух сторон большой положительный плюс. Пане Романе, і я обіцяв згадати про Крим речник військово-морських сил Плетенчук каже наступне: що ефект від знищення Керченського мосту зараз вже не той, навіть якщо принаймні брати рік тому, тому що за словами Плетенчука Росія використовує лише на чверть міст для постачання всього необхідного на фронт. Ну, основное сейчас все равно остается только не Керченский мост, а общее Керченское направление. То есть для направления в сторону Херсона, Крыма. Идет переброска Керченским мостом через ЖД, через автомобильные. До сих пор пытаются россияне там другими уже паромами перебрасывать через паромную переправу. То есть общее направление однозначно это для россиян сейчас важное, пока не запустилась железная дорога. Но вот на днях буквально они будут запускать железку из Ростова на, через Таганрог на Мариуполь, на Бердянск, на Мелитополь. Но вот если эта железка запустится, тогда да, тогда Керченский мост станет где-то ну, в 50% поставки. Но опять же, Керченская переправа общая, потому что через Керченский мост рядом идут, во-первых, кабеля или электричество, идет под продуктопровод, водопровод. То есть там целый там довольно-таки серьезная махина по переброске. Ее надо однозначно отрезать. Потому за Керченский мост как раз забывать нельзя. Это первоначальный удар должен быть именно по по Керченскому мосту. Кстати, большой вопрос Генштаба. А что случилось? А как это у нас мост до сих пор еще стоит, и через него практически все пропихивается? Где, в конце концов, обещанное? Причем ни одним генералом обещанное. Керченский мост уже должен быть еще в мае почить в бозе, а уже июнь. Но это вопрос, что я же говорю, это вопрос Генштабу принять решение, решения, но уже сильно затянули. И с Керченским мостом, и с Новороссийским терминалом в конце концов дождетесь того, что свяжут руки опять Малюку с Будановым и Новороссийский терминал свяжут этими постановлениями теми же швейцарского саммита, потому что там есть эти механизмы, которые не дадут возможности работать по Новороссийскому терминалу. Пока еще не подписали россияне, так сказать, эти требования. Торопитесь, уничтожайте, потому что в конце концов свяжут и будете, как после зерновой сделки, рассказывать, мекать, бекать, куда дели 300 миллионов, собранных на Сибэбе, для уничтожения Новороссийской или там Новороссийских портов. Придется раздавать обратно. Это сколько бегать, бегать чтобы каждому донат поддавать есть эти проблемы и э, керченский мост точно должен быть уничтожен э, а вот дальше уже возникает вопрос по уничтожению и железной дороги в районе гранитного сейчас россияне собирают серьезные силы причем начинают мост в районе гранитного там это кальмиус это вот железная дорога пере, переходит именно с левого на правый берег Кальмиуса в районе гранитного там у россиян уже такие серьезные силы собраны, ПВО, кстати, в том числе, вот опять дождемся называется. То есть они запустят еще и сухопутный коридор, и тогда у них стопроцентное движение будет. Тогда будем не только Восточный фронт ловить, а еще и ловить Запад, то есть Запорожский фронт в районе Запорожья, Васильковки и Работина. Потому что у них тогда эти 500 километров схлопнуться за счет железной дороги, которая сейчас у них есть, проблема логистическая, а потом ее не будет, и левый берег напитают. То есть долго что-то, вот, честно сказать, затягивают наши генштаб, наш генштаб по уничтожению этих, этой логистики и Керченского моста, и уже построенной железной дороги. Пане Романе, до речі, наші оборонці і інструктори представили новий дрон. Він називається Stalker 5.0». а він вартість його 60 тисяч євро. Які його характеристики? Швидкість 75 км на годину. Може нести 150 кг вибухівки. Дрон має в довжині 5 метрів і дальність сходу 600 км. Його представили на Одеському цьому зібранні, там де ми вчора, до речі, з вами і коментували. заяву вице-спикера Сейму Польши. Но, ну, власне, я